Приветствую всех на канале со сложным названием. Совместные предприятия в отрасли автопрома растут в Поднебесной, как на дрожжах. Осенью совершенно новый внедорожник сойдет с конвейеров недавно созданного совместного предприятия General Motors и SAIC Wuling. Модель уже получила звездное имя Wuling Xingchen и почти готова к покорению авторынка Поднебесной. Но чем же примечателен новый кроссовер и сможет ли он составить достойную конкуренцию другим представителям своего класса? Об этом и многом другом расскажем в нашем обзоре. Сразу стоит отметить примечательный факт, что все внедорожники суббренда, представленные в виде концепта, либо поступившие в продажу за пределами Китая, изначально входят в так называемую серебряную линию продукта. На кузове автомобилей представлен логотип именно в таком цвете. Представителям компании по неизвестным причинам было решено окрашивать шильдики в серебряный или красный цвет в зависимости от того, для какого региона выпускается авто. При этом машины, наделенные серебряным шильдиком, можно будет встретить в странах Юго-Восточной Азии, Ближнего Востока и Латинской Америки. А вот авто с красными значками будут ездить лишь по дорогам Китая. Кстати, в компании при этом утверждает, что никакой разницы в качестве между автомобилями разных логотипов не будет. В общем, с учетом этого, тогда вообще непонятно, что подвигло создателей на претворение в жизнь подобной идеи. Ну а теперь познакомимся с самой новинкой поближе и начнем с ключевых особенностей кузова и экстерьера в целом. А также не забывайте переходить по ссылочкам в описании, чтобы посмотреть больше обзоров на самые разные авто. Итак, Xingchen по своей конструкции относится к классу стандартных среднеразмерных внедорожников. Габариты нового кросса в длину достигают 4594 мм, в ширину 1820 мм, а в высоту 1740 мм. Расстояние между осями насчитывает 2750 мм. Производителем было лишь заявлено, что автомобиль будет отличаться увеличенным дорожным просветом. Таким образом, по своим размерам совместный американо-китайский паркетник сопоставим с японским бестселлером Toyota RAV4. Но это касается только габаритов, потому что в части других параметров конкурировать с флагманом новинка явно не сможет. Вернемся к дизайну кузова. Первое, что бросается в глаза – скрытый дизайн боковых стоек. Все они выполнены в черном матовом цвете и при взгляде на джип сбоку сливаются с затонированными стеклами боковых окон. Зрительно создается эффект единого большого остекления кузова, начиная от лобового стекла и заканчивая задним. На носу расположилась довольно массивная решетка радиатора в черном исполнении. Черный металл выбран явно не случайно. На его фоне хорошо контрастирует серебряный логотип. Продольная хромированная полоса как бы разделяет решетку на верхнюю зону по линии раскосых фар и нижнюю по линии боковых накладок бампера. Последний выглядит внушительно, снизу у него четко просматривается открытая пасть воздухозаборника. В остальном дизайн паркетника понравится приверженцам строгих линий без новомодных изысков, в кривизне обводов и нагромождении рельефа. Силуэт кроссовера напоминает RAV4 нескольких прошлых поколений. Сходство выдает такая же выносная полочка сантиметров на 10 от линии заднего стекла, в которой расположена задняя оптика в стиле того же японца. Интерьер строгий, минималистичный и простой. Что хотели сказать дизайнеры, назвав этот стиль водопадом, не очень понятно. А о техническом оснащении и электронике салона внятной информации и вовсе представлено не было. Если же учесть невысокую цену кросса, то, скорее всего, ничего уникального и предельно нового в салонном оснащении не будет. Максимум, чего можно ожидать, это мультифункциональный руль, пару ЖК-дисплеев размером на 8-10 дюймов, скромную приборку и физические кнопки управления климатом и иными функциями авто. Основным плюсом новинки является то, что будет комплектоваться 1,5-литровым турбомотором от General Motors производительностью 149 лошадиных сил. Ведущий передний привод будет задействован для всех комплектаций, а полного не будет даже в качестве платной опции. Производителем было заявлено, что цены на кроссовер будут стартовать примерно с $14 000. И если это будет именно так, то новинку вполне можно отнести к бюджетному сегменту.
А на этом все. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на наш канал. Всем до новых встреч!